Ну, конечно, жалко, что мы не прошли дальше. Да, действительно, мы попали. Первая игра очень сильно с турками нас выбила из колеи. Вот. Подготовка была на хорошем уровне. Мы были готовы полностью на чемпионат. Вот первая эта игра с турками нас выбила из колеи. Вторая игра, там, где то, что мы играли со словачками, очень тяжело было. После, после опять же проигранной игры, то есть мы еще не успели, мы играли в пол восьмого Полседьмого вечера мы следующий играл в 12, то есть очень мало было времени на, на подготовку и прежде всего на регенерацию сил. Э -э поэтому ну, трудно сказать. Я хочу просто по -похвалить, похвалить и поблагодарить своих девчонок. Они молодцы, они дали. Мы сыграли то, что мы смогли сыграть. Ну, вот, конечно, часто сбивались на индивидуальную игру, но здесь нечего, нечего удивляться. За месяц очень тяжело сделать сыгранность команды. Очень тяжело, что. Но ну, все практически насколько три человека в этой команде, которые играют в Украине. Остальные все играют в остальных клубах в разных странах. То есть сыгранности очень много значит. Вот это, этого нету. В чемпионат Украины мало играет людей в чемпионате Украины, которые сегодня у нас в команде. Вот и ну, хотелось бы, конечно, чтобы все вернулись в Украину, чтобы у нас был посильнее чемпионат, чтобы можно было, чтобы развивался детский баскетбол. И, и чтобы можно было действительно выбирать лучших из лучших, и сами девушки, они с удовольствием бы приехали в Украину играть, э, быть дома, играть и потом э, тренироваться в сборной, потому что, еще раз повторю, ну, тяжело собрать э, команду за, за один месяц. Э, тем более, я, я понимаю, что все команды практически в таких ситуациях, но дело в том, что... Мы играли с командами высокого, хорошего уровня. Если взять Словакию, там 4-5 играют в одной команде, следующие 3 играют в одной команде и так далее. То есть сыгранность есть. Раз, если игра, речь идет о Турции, понятно, что это за команда. И, и с Монтенегро, ну, сегодняшняя игра. Сегодня действительно девчонки дали все из себя, все, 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 все положили сердце на паркете, как говорится. Ну вот, ну, команда поопытнее, по посильнее игроки, вот. Э, вторая, третья четверть у нас, конечно, была, мы опять сбились на индивидуальную игру, но опять же, когда идет сильная защита, сильный прессинг, и играешь против опытных команд, какой-то момент вот, вот эта сыгранность, она дает о себе знать, плюс, плюс индивидуальные качества игроков. То, что центровых вы практически не использовали, так было по картине игры? Или... Да, потому что мы на эту, на эту игру я с одной стороны думал, рассчитывал поставить игроков, но по ходу игры было видно, что мы наши на, наши, скажем так, быстрые, высокие игроки э, все меньше успевали за ними. Естественно, можно было разные варианты попробовать, можно было выпустить, но тем не менее. Э, даже наши, скажем так, быстрые, быстрые игроки, высокие, они, им было тяжело очень играть, с, тем более Дублевич сегодня практически было не, не до, не, до, задержания, скажем так. Почему? Потому что уже и пробовали и подваивать, и, и, и фалить постоянно, но ну, вы сами видите, 100% штрафных, но ну, такое с, очень тяжело выиграть с такой командой. Сегодня мы агрессивно настроены, действительно, первый раз мы столько фолов было, и так жестко играли девчонки на грани фола и даже с фолами. Вот, но, тем не менее, команда использовала 100% штрафных бросков. Тем не менее, хочу все равно поблагодарить девчонок. Они действительно сделали очень много. Тоже надо отдать им должное. Мы вошли, скажем так, скачали на подножку уходящего поезда. Мы должны тоже знать, на каком уровне мы находимся и и не, не нагружать, скажем так, извините за выражение, не, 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 не хайди девочек, которые действительно вместо того, чтобы отдыхать, регенерировать силы и играть в, следующем, сезоне, девушки приехали очень... Честно, очень, очень мощно работали на тренировках, не щадили себя и защищали цвета Украины. Да, мы, конечно, не выиграли, но тем не менее само попадание уже очень много значит, потому что мы даже, вот, даже посмотреть по уровню чемпионата. Еще раз хотел бы поблагодарить девочек за то, что они выложили свое сердце на эти игры.